Все мы помним выражение «моменто море» – «помни о смерти». А если звук смерти? Да, такой звук есть. Перед тем, как его показать, я настоятельно рекомендую убрать от экранов детей, беременных женщин и людей с неуравновешенной психикой. Внимание! Ставлю. Я думаю, достаточно. 22 года назад в Мексике при раскопках ацтекских воинов археологи у них обнаружили вот такие вот свистки. И когда в них они дунули, то они поняли, что, скорее всего, эти свистки использовались как психологическое оружие перед атакой, потому что свисток вырезан таким вот образом, что кажется, что кричит человек, которому нестерпимо больно. В 1999 году под Мехико в руках человека, которого принесли в жертву, тоже в захоронении, нашли тоже такой же свисток. И сразу появилось еще 3 версии. Первая версия. Якобы этот свист показывал человеку путь на небеса. Вторая версия. Этот свист отпугивал злых духов. Я бы сам испугался. И третья версия. Этот свист использовался при жертвоприношениях, и когда человек его слышал, он впадал в своеобразный транс, что позволяло ему не ощущать боли и страха перед смертью. Полную историю свиста смерти вы можете прочитать в описании.